Следующим комплектом в работу зашли 18 диски. Диски полностью песочные, побирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас нам нужно светлую грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлое американское серебро, финально там диски с порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 18 диски выехали под светлую грунтовую подложку, сейчас идет процесс покрытия основным цветом, светлым американским серебром Satin Silver. Следующим этапом диски скроем порошковым лаком. Прошел у нас очередной цикл печи, 18 диски выехали под основным цветом, сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 18 дисков. В основном цвете светлое американское серебро Satin Silver. Вот такой результат, все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.